Дорогие друзья, всем привет! Приветствую вас на своем канале. Рад снова встретиться с вами. Рад вашим просмотрам, рад вашим лайкам, подпискам тоже рад. Значит, сегодня вас приветствую из своего нового гаража. И сегодня, в общем-то, сделаю такой небольшой ролик. Сделаю испытание своей печки «Берег», камин малая. Какой сегодня хочу сделать эксперимент. Значит, гараж неотапливаемый, он холодный. И здесь, значит, для отопления используется вот такая печка-автономка. Ну, не автономка, а печка на отработанном масле. Вот она вот таким вот образом выглядит. Я это буду снимать сегодня, чистить. Вот. Но для того, чтобы отапливать на время, то пока я буду там заниматься чисткой, я решил использовать вот эту печь. И посмотрю, каким образом она справится с отоплением такой площади помещения. Здесь, значит, 24 квадратных метра. Высота потолков, ну, где-то, наверное, 2,20. Вот так вот. Вот. Значит, чтобы понять, каким образом там распределяется тепло и как оно будет ли здесь вообще, справится ли эта печка с таким пространством, обогревом такого пространства, я, значит, сделал что? В дальнем углу печка располагается там, а вот здесь вот дальний угол. Я поместил тут градусник. Вот, и на градуснике сейчас показывает там плюс сколько? Плюс 12, да? Но это еще не точно, потому что я градусник только положил. На самом деле здесь, наверное, будет ниже температура. Ну, я потом еще раз посмотрю. Вот. Теперь, значит, ту печку я сниму, установлю эту печку в тот же дымоход, растоплю ее, ну и посмотрим, сколько будет температура. Периодически буду подключаться и показывать. Ладно, всем привет. Пока что стоп. Еще раз замеряем температуру, смотрим, сколько здесь температура. Так, то есть уже она опустилась до 4 градусов, даже 3 градусов. Время сейчас 12 часов 46 минут. Значит, я демонтировал печку. Вот, поставил свою печку. Теперь, значит, я буду разжигать. Топить я буду топливными брикетами. Вот, значит, начинаем. Добавил 4-й брикет. Время сейчас 12:50. Горение началось. Для того, чтобы немножко увеличить теплоотдачу, я защитные экраны на этой печке, значит, ну, выдвинул. Вот. Как я говорил, это печка «Берег», камин малая. Камин отличается тем, что у нее вот такие стеклянные вставки есть по бокам. Вот. Ну, все, вроде бы гореть начало. Ну что, вроде все нормально. Пока что ждем. И еще раз посмотрим на температуру, сколько здесь. Ну вот, температура, получается, опустилась до 2 градусов. И то есть, как бы на полу у нас 2 градуса по Цельсию. Все, печку растопили. Пока что прикрывать не будем. Подождем, когда разгорится. Ну, потом включим вентилятор для улучшенной конвекции. И все. Пока отключаюсь. Так, итак, друзья, значит, печь разгорелась. В этом углу уже довольно тепло. Вот она тут даже до красна нагрелась сверху. Горит нормально. Сейчас время
13 часов и 19 минут. Полчаса прошло. Горит нормально, но тепла пока что здесь еще недостаточно. Поэтому я включаю сейчас вентилятор, чтобы он потихонечку дул и теплый воздух разгонял по гаражу. Так вот. Ради приличия пойдем посмотрим, что там на полу делается. Так, температура на полу такая же, плюс 2. Ничего не поменялось. За полчаса ничего не поменялось. Итак, друзья, времени прошло час. Сейчас 13 часов 56 минут. Печь горит. Правда, горение было уж сильно активным. Все тут нагрелось до красна. Я чуть-чуть прикрыл. Вентилятор по-прежнему работает. В этом углу по-прежнему тепло. Смотрим дальше. Ну, по ощущениям, конечно, в гараже теплее. Вот. На градуснике на полу сейчас плюс 4 градуса. Плюс 4 градуса. Ну, будем дальше смотреть. Будем дальше смотреть. Значит, сейчас на часах 14 часов 33 минуты. Больше брикетов я не докладывал. Как положил 4 штуки, так они и лежали и горели, эти 4 штуки. Значит, в гараже довольно комфортно, тепло стало. Температура на полу у нас поднялась до 4,5 градусов, почти до 5. Вот. Наверху, конечно, гораздо теплее. Мы сейчас замерим температуру выше. К примеру, вот на уровне головы. Ну, не моей, конечно, но чьей-нибудь. Сейчас полежит здесь градусник, посмотрим, сколько здесь будет температура наверху. А так вообще, конечно, как временное такое решение, эту печку использовать можно. Конечно, когда будет на улице минус там 20, минус 30, наверное, будет нужно топить ее на все деньги, то есть даже не закрывая поддувало, чтобы она все время в режиме горения, а не в режиме тления работала. Ну так вот, для того, чтобы сделать здесь комфортную температуру для нахождения, вполне приемлемо. Те, кто говорят, что такой печки мало для обогрева палатки, вот берег 220 на 220, ну это, наверное, не соответствует действительности, потому что печка со своей функцией справляется на все 100, даже при гораздо большем объеме отапливаемого помещения. Вот, значит, здесь мы уже видим, что брикеты практически прогорели, они сейчас находились в режиме тления, но я открыл, потому что надо скоро собираться и нужно, чтобы они догорели до конца. Конечно, самым главным недостатком такой печки в гараже является то, что ее после каждого использования необходимо будет очищать. Вот. Если в отношении такой печки, которая работает на отработанном масле, в этом нет необходимости, выгорело масло и выгорело, и все нормально, то здесь получается дрова или брикеты, они в любом случае оставляют золу, оставляют вот такие вот остатки, которые нужно будет вытряхивать. Вопрос только в том, когда это делать. Это делать перед тем, как затопил, или это делать после того, как прогорело сразу. Наверное, если в гараже, то перед тем, как начать топить, нужно будет вытряхнуть все содержимое оставшееся. Все, еще сделаю один контрольную запись температуры на уровне там, 1,5 метров, 1,60 м. Вот. Ну и на этом буду заканчивать. Итак, друзья, последний раз включаю, чтобы замерить температуру, но, к сожалению, градусник я уронил, и он разбился. Поэтому я ему единственное место, где нашел, нормальное более-менее, чтобы он по-прежнему выполнял свою функцию, это вот здесь. Вот тут я его положил. Наверху вот плюс 10 градусов показывает. Ну, на самом деле, конечно, по ощущениям тепло и комфортно. Так что все. На этом эксперимент, считаю, завершен. Всем пока. Если что,
Пишите, оставляйте комментарии, кто с чем согласен, кто с чем не согласен. Может, что не так сделал, будет интересно. Ладно, все.